Привет всем, мои хорошие, мои сногсшибательные сына. Короче, будет обзор на пиво Ческу Кабан Снекс какой-то. Пресенс Дент. Так, чешский кабанчик. Это нефильтрованный пшеничный сорт, сваренный в чешской духе с уважением к традициям и внимательным отношением к мелочам. В мягком вкусе чешского кабанчика идеально сбалансированная горечь, легкая кислотинка и приятный хлебный аромат. 4, короче, ну-ка, это на приюшечку. Ма! Тебе налить этого какого чешского кабанчика? Ма! Будешь чешского кабанчика или нет? Да ты лёлик алкоголя! Ха-ха! Ма, ну на, давай налью. Ну давай. Ну нормально, 4 градуса. Да, малюта, 4 градуса, малюта, ты пророк. Может, ты не пророк? Малюта. Блин, почему ты мой корефан, короче. Ма. Ну давай, то люди ждут, когда я буду пить. Ма. Чешский кабанчик, наверное, он хорош. Чешский кабанчик, на кого-то похож кабанчик чешский. Нет, потому что нельзя мне уходить. Я попробую, говно, наверное. Опа, пенная. Что это за кабанчик еще, блядь? Не знаю, чешский. Натурально. Бакарди вкуснее. Бакарди, я знаю. Не лей пену мне. Сейчас мы оценим. Кислотинка есть. Короче, там вкус такой мягенький, кислотинка и какая-то вода. Вода! Там просто вода! Кислотинка, вода. Кислотинка! Там кислотинка, вода. Эй, бабуля, подпишись на меня. Эй, мужик, подпишись на меня. Эй, пацан, подпишись на меня. Кислотинка, вода. Быстро подпишись на меня. Ладненько. Ай, сейчас я. Нет, там кислотинка и вода. Я не знаю, вы все, короче, покупали. Мужик раз 10 этих взял. Там Ольга, короче, была, Кришна. Я вам зашел, она мне говорит, а что тебе кричит на голове? Я что, и ракет, он кричит, ну пиздец. Она говорит. Ага. Я говорю, да, нормально. Не знаю, это какого чешский кабанчик. Чехия. А в этих бумагах? Ну. Да нет, Москва или кто там. Так адрес. А, Хабаровский делает. Это хабаровское пиво. А бумага к ним присоединяется? Ну, в них, короче, да, это специально. Вот клёво. Делают это, уйдешь, короче, и тебя легавые не цепляют. Вот ты идешь и пьёшь. Потому что, почему же пакетиков? Потому что детишка смотрит. Вот так вот. Нормально. Ладненько, пока не забудь подписаться на меня. И все будет клево. Чем вас больше будет, тем будет ништяк. Ладненько. Наша первая песня. Колхозный панк. И я сектор газа. Пока.